стучит, гремит, на пороге стоит, двери откроет, сердце успокоит. Но у кого-то идет решение юридических вопросов, очень важных. Кто-то подаст заявление в ЗАГС, кто-то какие-то на самом деле судебные иски решает. Да, вам надо найти решение, абсолютно верное решение, которое поможет решить вам многие вопросы, идею какую-то, помощь, подсказку. Но в данный момент финансовые поступления немножечко приостановлены. Возможно, надо решить эти вопросы. Да, и не исключено, что надо все продумать, взвесить, все действия, весь алгоритм действий. Кому-то надо помощь оказать, а кому-то за помощью обратиться. Послушать свою интуицию, вспомнить те ситуации, которые ранее были у вас. Возможно, вы найдете что-то полезное, приложить максимум усилий для решения ваших вопросов. У вас есть определенный задел, да, и благодаря этим действиям вы получите финансы, которые помогут вам решить ваши вопросы, вы станете хозяином положения, вы получите новый опыт, вы сможете многое что решить, укрепить в вашей жизни, но многие вопросы надо держать в тайне, даже знания, которые вы получите, которыми вы обладаете, желательно держать в тайне и не забывать о том, что решая свои вопросы, надо помочь кому-то из близких, тех, кого вы давно знаете, своим родственникам, старшим, родителям, бабушкам, дедушкам. Вот и это сердце вам успокоит.